О окон нет, дверей нет, потолка на втором этаже нет, крыши нет, ворот гаражных нет, ничего нет. Ну и дом фактически восстановлению не подлежит. Машина, кузов заменять надо, рено мегана а Таврия там стекол нет. А тут все, прилет был, мы находились в крайней комнате. Вот это и спасло нас, что пару дверей было закрыто. Труба вылетела оттуда. С забора аж долетела до двери. Это да. Старый, да? Да. Вот это вырвала полностью это. Формуга вся была в дверях там. Мы там спали. Мать закрылась одеялом, я с матерью спал. Матери 77 лет. И а меня сзади ударила, вылетела эта формуга и ударила с той стороны спину. Сильный был, да? Да, вышли, волна очень была, и не одна волна, походу, была. 23 години бабахнула, я вже спала. І підірвалося від вибуху жуткого. Зразу запахло в у нас рухнуло стекло, почула, обвалу, то стало сипатися. У нас до цього тільки 1 марта був жуткий обстріл, 12 прильотів було. Вчора тільки позашивали окна, сьогодні все повиривало. І вибух був на тій стороні, і там страшне, що робиться з цієї сторони. А в мене там вікно вирвало. Я ось після перелома руки з одною рукою буду хрестись. Чоловік після реанімації дома.